Какой страшный план готовит ворог до конца зимы? Ну, видите, другие тоже. Здесь э, остаются, да, но здесь больше идет вот все-таки срежиссировать ситуацию, что вроде это не мы. И здесь тоже, видите, двойка такая же падает. Что это вроде не мы, но каким-то образом там это произошло. Ну, на территорию, мы же туда не, ну, не делали ничего. То тобто, есть ріски такі є, ну такі, знаєте, є риски. Ця катастрофа несе загроза безпосередньо населенню України. Несе. Думаю, це не шурга. Думаю, кремаль думають. Вот у них желание между водой и остается то же самое и станцией. Ну, давайте. На сегодняшний момент это по умеренности. То есть, это может растянуться. Ну, давайте так, они уже длительное время хотят это сделать, да? И мы длительное время периодически об этом говорим и смотрим периодические атомные станции. То есть, это все под вопросом. Ми по, если мы спрашиваем риски по умеренности, да, старший аркан умеренности, это как раз таки здоровье в том числе. Так, да, але давайте зараз не будемо панікувати, будемо сподіватися Нет. на те, що вдасться уникнути всього цього, і люди, які мають вплив, знають про це і зроблять все можливе, щоб уникнути цієї То есть, если вот так сказать, да, это, она и шла, да, она шла длительное oh. время, она остается. Только они меняют тактику, более если мы говорим внутри Украины, это какая-то диверсионная деятельность. Но диверсионная деятельность у них направлена в очень да, разнообразные места. Ну, мы видим, что наши службы безопасности усиленно работают над этим и предотвращают. К сожалению, очень много, видите, и раньше карты предупреждали, что они молодежь задействуют к этому. И даже мы как вот помните, раньше предупреждали об этом, предупреждали, что сейчас уже даже ролик выпустили именно, чтобы не велись вело, не вело, не да, молодежь на то, что это все таки уголовно наказуемо и жестко уголовно наказуемо. Так як і булінг, які зараз активно теж відбувається на території України, зараз від усіль бачимо і читаємо про те, що нові нові такі історії, жахливі історії. Мені дуже хочеться вірити, в те, що все ж таки вдасться змінити а, цю ситуацію в Україні і зробити якісь висновки щодо цього. Давайте зараз подивимося вже по суті майже тиждень лютого місяця завершаємо. По тижням, які лишилися другий, третій, четвертий тиждень що чекати Україні? Ще... України. Ну, к сожалению, співчуття ізюму прилетела в центр ізюму. ждать в Украине. Ну, в принципе, смотрите, здесь быстрые карты говорят, что на ближайшее время, если мы в целом идет десятка мечей. То есть то, что мы сейчас наблюдаем, да, они берут то одно, одно место, да, то, то другое место. Город, и таким образом наносят удары десятка мечей. И здесь идет опасность того, что, как о чем мы говорили раньше, по центру места будет. То есть опасность центра места. Э, Жестко, чтобы были жертвы. Понимаете, таким образом рассказать ну, психологически на нас. Тут, по сути, это и ничего нового, но более жесткие действия. То есть обстрелы будут продолживаться, mm -hmm. наступы теж, на привылеки жаль, будут Они пытаются сейчас быстро, да? Пока решается вопрос вот этих переговорный вопрос, что-то продвинуться, да, чтобы козыри у них были. Что, удастся им это сделать? Удастся достигнуть тех планов, да, которые они ставят перед собой по захвату. Интересно. Ну, видите, чтобы достигнуть планов где-то, это карта Старший Аркан Звезда, это длительная карта. Ну, даже если провести с аналогией, что говорят наши политические обозреватели, даже военные, как они продвигаются, да, ну, на это надо им, ну, более длительное время. Понятно, что их это расстраивает. Нет. Если мы говорим, если они хотят Получить полностью какую-то область под контроль. Видите, здесь четверка мечей падает. Им надо более, ну, они уже действительно на издохе. Это правда, но несмотря на то, что они продвигаются. Ну, жесткие методы. Просто утилизируют свое население, и все. Mm -hmm. Давайте також зараз дуже актуальне питання. Звідусіль чуємо про ймовірність виборів під час війни. Власне чому зараз знову починає поставати це питання? Це дійсно зараз питання, яке буде вирішуватись, і дійсно вибори такі відбудуться. Чи це все ж таки замилювання очей і щось якусь важливішу інформацію приховують, ну, намагаючись сандрітії сісни з сторони Кремля? раскачать ситуацию и поменять власть, это их огромное желание. То, что, собственно, они и будут делать или пытаться будут делать по определенным крупным городам. То, что касается США, я делала расклад Трамп. Трамп, ну, тоже он видит смену власти э, в Украине. То есть тоже как бы желание поменять власть то, э, э, идет. Насколько вот, ну, я не понимаю как, но чтобы я вот ну, сейчас давайте. Будет. Я не вижу, знаете, вот по картам, чтобы они четко сказали про выборы в 2025 году. Может, каким-то другим путем. Будут выборы в Украине в 2025 году. Вот исходя уже из сегодняшней ситуации, ну, уже многое что произошло в 2025 году. Если, пока ситуация остается подвешенная, понятно, надо время, потому что у нас идет война, да, у нас еще идет война, несмотря ни на что, кто бы как ни говорил. Работа ведется. Ну, немає такої карти, або хоча б двох карт, які б сказали о виборах. Будемо смотрити, ну, далі будемо смотреть. Також давайте все ж хочеться з'ясувати питання щодо перемовин Трампа і Путіна, чи дійсно вони зараз активно відбуваються, і все ж таки, до чого схиляється Трамп? Трамп зараз симпатизує Путіну і більше на його стороні, чи якщо все ж ці перемовини відбуваються, то він більше тисне на нього. Ну, здесь больше не Трамп Путін здесь больше команда, да? Трампа і команда Кремля. очень трудно все дается очень по-другому можно сказать что жесткое давление идет на Кремль действительно это правда опять идти или соглашаться на условия Кремля или же что-то это обман чистой воды то есть Кремль не будет выполнять своих условий он все равно обманет он будет действовать так как он хочет Давление идет жесткое. Вот то, что мы говорили, давление, допустим, не бить там, то-то, не применять то-то. Ну, зато видите, вот опять же, вот такие хитрые планы. Раз нельзя бить так, да, хотя они бьют угу. по-большому, значит, больше диверсионная деятельность здесь. Видите, как скрытая диверсионная деятельность. То есть, этот тиск, по сути, ничего не дает. Не, Нет, ну он, он дает, да. он вызыва... Знаете, что это вызывает все большее желание? Мы... То, что Трампу ушла опасность. Мы смотрели постоянно, даже так -так -так. то, что так было, инаугурация с точки зрения безопасности, он ее перенес. Инаугурацию в закрытое помещение. Смотрите, они надеются все-таки на устранение Трампа. Либо болезнь, либо устранение. Тобто, любым образом обрати, щоб повернути ситуацію в свою сторону. Ну, правда, со сторони Трампа йде давлення, жорстке давлення. А щодо України, коли Трамп планує перемовини розпочати, із Зеленським теж, і що це буде? Теж тиск буде на Україну території. чи зовсім інша стратегія. Я смерті. Тобто, якісь території нам возвращают? ну, возвращаются нам территории. Ну, судя по всему, Луганская и Донецкая область, как мы говорили, ну, Донецкая, да, у меня фигурирует. Она как бы остается камнем преткновения. Она, ну, это изначально было, да, что она как так. бы остается на какой-то промежуток времени. Но мы ее потом, все равно мы ее возвращаем. По-любому. Ну, по-любому, по итогу показана целостность Украины. Как дальше там будут развиваться события, посмотрим. Но, да, уступка территории. На картах, к сожалению, не написано, але Донецька, Луганська так точно, по крайній мірі, Донецька. Ми знаємо про те, що зараз, та особливо на Донеччині і Луганщина, в принципі, теж частково багато новоокупованих територій це ті території, які впродовж цих трьох років повномасштабної війни були окуповані. Вони теж поки що мають тимчасово лишитися в Росії. Що все ж таки всі новоокуповані території мають повернутися до складу України і Донеччини не виключення? Ну, в смысле, смотрите, по итогу, ну, сейчас ми посмотрим. По ітогу оно все возвращается, но воно не возвращається швидко, так, возвращается так. Прямо вот быстро, угу. да, как бы нам хотілося.